Благодаря гуманному отношению к Тарасу генерала Обручева ему поручили рисовать виды Аральского побережья. Однако об этом стало известно в Петербурге. Генерал Обручев получил выговор, а Тараса сослали в новую пустынную трущобу. Военное укрепление Новопетровское на Каспии. Ох, как он рвался на свободу. И как вы думаете, о чем он задумался, когда вышел на свободу? О чем? Об Украине. Об Украине. О семье, Ольга Васильевна. Что пора бы, наверное, остепениться и создать семью. Я приглашаю к микрофону, который сейчас будет уже готов к работе, Наталью Васильевну Напалкову. Як би сісти, з ким хліба з'їсти, промовить слово, то воно хоч як-небудь на цім світі, а все-таки жилось. Та вам нема з ким, світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в холодній хаті кривобокій, або під тином протягтись. Ба, ні, треба одружитись, хоча б на чортові сестрі. А доведеться в самотінні. Пшениця, жито, на добрим сіялось лану. А люди так собі пожмуть і скажуть, ось його убито, сердешного на чужині. О, горе, горенько мені. Таких людей, пожалуй, я так думаю, ничего не бывает просто в жизни. Непростыми были и поиски невесты. Сначала вроде бы и нашел невесту, но жениться на ней не удалось. А второй попытке жениться было известно только, что девушку звали Харита, и она была крепостной, но вот почему-то тоже не сложилось. Третью невесту звали Лукерья, и она тоже была из крепостных. Поэт вложил очень много денег на обустройство ее жизни, хотел выкупить его у помещика. Но случилось предательство, и после этого он слышать о ней не хотел, и ни о какой женитьбе уже не шла и речь. И он целиком отдался творчеству. К концу своей жизни он обратился к библейским сюжетам, к античной истории, написал учебник, букварь южнорусский, создал философско-исторические поэмы. Ну и болезни о нем не забыли же, конечно. Своим друзьям он говорил, что поедет на Украину, и там к нему вернется и здоровье. А пока только в поэзии жила украинская красота. Красная калина, явор молодой и тоска по родине. Елена Васильевна Рябинская у нашего микрофона. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле ніє. Радіють люди, що починуть, а я дивлюся і серцем лину в тихий куточок на Україну. Лину я лину, думку гадаю, і ніби серцем відпочиваю. Чорніють поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. О, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже в Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Якщо забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і забули. Спасибо, Елена Васильевна. Поэзия Шевченко – явление, пожалуй, единственное и неповторимое. В нем вся история народа, самые потаенные сны.
Это признают и русские, и французы, и финны, и другие народы. Его стихи читают, переиздаются, они переведены на 130 языков. И вот сейчас одно из его стихотворений прозвучит сразу на 4 языках. На коне, русском, украинском и белорусском. Это известное ему произведение, называется «Завещание». Я приглашаю к микрофону заместителя директора Дома дружбы народов Марину Серафимовну Федину, руководителя Центра инновационных языковых технологий, и приглашаю к микрофону Михушину Наталью, Якимову Евгению и Викторию Беляеву. Пожалуйста, девушки, это студенты Сыктывкарского государственного университета, они сегодня вместе с нами. Марина Серафимовна, да? На украинском, да, начнем с украинского языка. Як мороз, то бувайте в мене на могилі, серед степу широкого, на країні милі, щоб вони широкополи і Дніпро, і круче. Було вільно, було чути, як реве ревуче. Белорусский язык. Як помру, так поховайте мене на кургані, серед степу широкого, на Україні славной, как бескрайние разлоги и Днепро, и круче, было видно, было чудно, я гремит и ремуче. К сожалению, я наизусть не выучу, но звучит так же красиво, как на родном, на оригинале. Корни кула, джебой мена, Украина мула, пунктом дорком степнув шара, колья мечем голос. Від рукула нараз вилен, пашкат гнев юдорен, відом килас парищ юлан, гилас увкам горес. Акор Украина мощ, враглен пішвер витчас, крив та спашкат гнев югужа, секи гущиче, суфта дає наш засуджа, юрбіташт. Лани, не нам не кучен ген абу, опта комиссии. Джебой, аж на цуфтой чечей, чепьяс позвочи, враг если щербится резой, югод воля кочи. Секи учат щемянат, мест луасени, энвунадай. Бура, выля, чочкаш ты штыми. Как умру, похороните на Украине, милый, посреди широкой степи вырыйте могилу, чтоб лежать мне на кургане, над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр над кручей.